Арте, скажіть, будь ласка, ну наскільки я розумію, якби так на тривійшли ми в ось цю весняну літню кампанію, так і ми бачимо, що в принципі росіяни скрізь тиснуть, по всіх напрямках ми знаходимося в обороні, так відбиваємо їх просування. Як ми бачимо, значних у росіян немає. Тим не менше, як ви вважаєте, чи цього року ми здатні, тоді ми на наступальні саме вже операції наступального характеру тобто їх же потенціал, і вони можуть ж видохнутися, так, вірно, я розумію, а потім якби тоді ми можемо задіювати свої сили, чи, чи ні? Ви знаєте, я противник как бы, планування наступальних операцій противного mm -hmm. уровня, тому що как бы, наша головна зараз війна в стадії війни на виснаження. И в этих условиях нам нужно очень осторожно подходить к наступательным операциям, особенно с тем качеством генералов, которые у нас наличие. Но, возможно, вот такие операции, как Курская, которая началась прекрасно, бесподобно, скажем так, вообще, ну, вообще сплошные плюсы. Но выходить из таких операций надо вовремя. Вот, видите, то есть мы весь успех Курской операции скомкали и как бы нивелировали вот это вот финализацией, когда цеплялись наши генералы за позиции, которые давно надо было оставить по абсолютно объективным причинам. Поэтому, вы знаете, вот с таким генералитетом я бы вообще сейчас не говорил ни о каких наступательных операциях. Наша задача сейчас в этой фазе войны, а это фаза войны на истощение, не истощиться самим а нашим оперативным начальникам, если дать возможность куда-то понаступать, поверьте, мы больше потеряем, чем найдем. Поэтому я противник планирования наступательных операций, по крайней мере, на данной фазе войны. Если мы истощим противника и будет речь о добивании, вот тогда можно. Но я таких перспектив в обозримое время не вижу. Ви говорите про вчасний відхід і про те, що генерали чіплялися там за позиції, які давно потрібно було залишити. А робили це чому? Через політичні вказівки чи як? Ну, і за політичне, тому що как це було політичне рішення зайти в Курську область. Ми могли туди, і, як по мені, повинні були туди зайти ще там, в му році, для того, щоб винудити противника частину військ розтягнути на по всей линии соприкосновения, включая госграницу. Причем мы-то вынуждены были везде держать войска, а противник этого не удосуживался. Поэтому как бы, это нужно было сделать давно. Но держать войска в неудобных позициях, то есть когда логистика создает большие сложности обороняющимся, эти, эти позиции надо оставлять и выходить на те, которые удобно оборонять. На удобно обороняемых позициях можно положить перед собой армию и нести, ну, скажем так, разумные, что называется, потери. А на неудобных будет размен один к одному. А это нам совершенно точно не нужно. А в конце этой кампании был размен один к одному. Я а что... -то... А що потрібно змінювати тоді в підходах до управління на вашу думку? Головна проблематика якої лишається? Тому що ми постійно чуємо так через ну складні знову ж таки ситуації, які ми проходимо про те, що якби життя наших бійців на першому плані так приділяється цьому велика увага, тим не менше якби проблеми лишаються. Тобто, на ваш погляд, от яка найбільша проблема на сьогоднішній день, і що потрібно змінювати в управлінні? Самая большая проблема у нас в оперативном и стратегическом уровне – это военная этика. То есть, если сказать попроще, это система ценностей наших генералов. То есть для наших генералов, для абсолютного большинства, подавляющего большинства, значит, их карьера гораздо дороже, чем жизнь их солдат. И это краеугольный камень, который нужно выкинуть в море. Этих людей уже не поменять. Это вопрос этики. И когда им уже там под 50 лет, это уже не меняется. Эти люди с, эти, с этой этикой умрут. Поэтому их просто надо менять на тех офицеров, у которых жизнь и солдат на первом месте. А карьера на втором. И таких офицеров у нас в армии много. Потому что только на этих офицерах держится стойкость нашей армии. Без них бы мы давно загнулись. Поэтому у нас их много, но вот эта вот прослойка генералов с уродливой этикой, с такой же, как у русских генералов, кстати, вот, их надо просто убрать. Просто убрать, как балласт, без которого мы не сможем, э, ну, кстати, вступать в наступательные операции. То есть все наступательные операции, которые я видел, они были задуманы людьми с уродливой военной этикой. Поэтому мы принесли огромные потери во время этих наступательных операций. И именно поэтому их не стоит сейчас планировать, потому что нам не хватит ресурсов такими методами воевать. Ну, как бы сейчас мы не воюем, потому что ресурсов на наступление нет. Так куда они делись, эти ресурсы? Вот эти генералы их и угробили в своих этих наступательных операциях. Ну и в оборонительных тоже, потому что они Ой. То есть вот это вот этика, когда ему карьера там, то есть какая-то посадка и вот нежелание докладывать о том, что мы оставили посадку, а ему проще туда положить там две роты и сказать, что были очень тяжелые бои, мы понесли большие потери, но мы удержали эту посадку. Да в Крабу я видел эту посадку, она в килл-зоне, ее, ее нужно держать под огневым контролем, а не держать там людей, которые там гибко. Вот. и вот этого я видел на этой войне сотни раз, сотни раз, и ничего невозможно с этим сделать, потому что это э, все вот эти боевые операции э, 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 готовятся и реализуются вот тем вот эшелоном людей, у которых уродливая этика. Арті, скажіть, будь ласка, ну враховуючи, знову ж таки, ми, що ми говоримо про проблеми. Так для наших військових, от також чи ми можемо на сьогоднішній день допомогти, от, які ще також їхні проблеми варто зачепити, так розглянути, щоб донести ну, ж таки думку до, до військово-політичного керівництва, на що потрібно звернути увагу окрім цього? Цих моментів, які ви озвучили, ну що, призвати совість край менше на На войне. Да? То есть строить оборонительные сооружения, деньги на их строительство давать не там дворюкам, там из администрации, да, а командирам корпусов, командирам бригад. Ну, уже корпуса хоть есть, то есть оперативные тылы, там, они наверняка порациональнее это используют. Они построят вот эти вот чудеса, которые совершенно неэффективны для обороны. А туда миллиарды зарыты, долларов миллиард. Да, там мины, Минометная, вот, это до сих пор дефицит, хотя это самая простая задача, которую можно было решить. И, и знаете, я убежден, почему она не решена. Потому что на них красть тяжело. Потому что мина это очень простое изделие. У него есть очень понятная рыночная цена, которую все примерно понимают. Там, от 300 до 400 долларов. Все, канал вот столько стоит. Да, они а за 800, не за 1000 там. А вот снаряды 155, там вилочка уже такая: от 900 долларов до 8000. тысяч. Там есть простор, где произвести, да. Ну и на прочей номенклатуре. А мина у нас в таком разряде, что все знают, сколько они стоят, там ничего не в коррупционный доход не заложишь. Именно по этой причине у нас до сих пор острый дефицит мин. А при такой пехотной войне, которую нам, ну, скажем так, придумала противник, да, не имея других аргументов, просто заваливает нас мясом. Минометная мина – это как раз тот инструмент, который должен быть доступен, и тогда бы не было этой беготни, этих оставленных позиций, там, этих провалов по фронту. Вот если бы в батальонах, в минометных батареях было достаточно мин, не то чтобы отвольного, а просто достаточно, что большинства бы этих потерь вот, последнего года, последних лет не было Вот. Но слишком такая э, некоррупционная тема. Ей неинтересно интересно заниматься. Ну, ну, что тогда? Призвать к совести? Ну, ну вот имейте совесть, сволочь. Вот что я могу еще сказать. Вы верите в запинку боевых действий, в завершение войны, саме этого года и на каких условиях? Я бы сказал, надеюсь, потому что это вероятностное Верить можно там что-то, не знаю, материальное или нематериальное. Там в данном случае я надеюсь. И допускаю достаточно высокую вероятность, потому что вижу, какие усилия президент Трамп к этому прикладывает. Америка все-таки мощная держава с мощными аргументами для всех сторон, и я очень надеюсь, что усилия Трампа увенчаются успехом. Потому что если нет, то мы потеряем еще десятки тысяч своих воинов. А я бы этого очень не хотел. При этом, когда все-таки боевые действия закончатся, их финализация, как по мне, будет точно не лучше, чем то, что сейчас предлагает Трамп. Поэтому я очень надеюсь, что усилия увенчаются успехом. А что бы вы сказали на ту думку про те, что нам не можно на сегодняшний день зупиняться, потому что наступательная война и будет тогда еще больше жертв? Я считаю, что это в зависимости от того, кто это говорит, либо это подлость, либо просто непонимание процесса. Если этот человек просто повторяет услышанное, это одно. А если этот человек толкает как свое задание, потому что ему выгодно продолжение войны. Це подлость. ну насамкінець приступлення етічне і уголовне Арті. Скажіть, будь ласка, ситуація на полі бою і те, що спостерігаєте ви? Тобто, вона відповідає тому, що ну, власне, президент останнім часом часто говорить про те, що Україна згодна на повне всеосяжне припинення вогню. Так, ну тобто, це відповідає сама ситуація на полі бою. Украина готова для прекращения огня, этому соответствует положение на поле боя. Ну, конечно, прекратить огонь э, э, всегда можно. Можно найти инструменты контроля, там, чтобы огня не было. Да, но э, это, это на самом деле при желании сторон, это вообще не проблема. Э, Поэтому я не думаю, что это вызовет какие-то серьезные сложности. Но ну, какие-то эксцессы будут там, потому что надо развить, ну как бы линию раздела там все такое. Там, раз... ну, нужно обязательно, скажем так, определить в наших условиях, особенно вот сегодняшних, зону. Она должна быть достаточно широкой до 30 километров, в которой никто из военнослужащих не должен находиться. А если он там случайно оказался и погиб? То есть кто-то его убил там, с другой стороны. Ну, значит, сам виноват. То есть это, это несложно. У нас и так, эта килл-зона на самом деле, на сегодняшний день имеет ширину вот от тех самых 30 там, до там, 5 километров. Меньше очень мало где. Имеется в виду расстояние между стационарными позициями противника. Вот. Э, там в 2014-2015 году эти расстояния могли быть меньше, хотя мы на самом деле их держали там достаточно далеко, тоже вот э, на, там, где мой батальон держал оборону, там мы э, как бы не подпускали противника там ближе 5 километров, там, они еще в Санжарской яме там еще могли там ходить, потому что там не видно, а дронов у нас не было. А так 8 километров, куда мы могли достать, там никто не ерзал. То есть это, это это не проблема, это задача, и она имеет вполне четкие решения.